Браво! Анна Трубецкая! Анна Трубецкая, белорус, я даже не знаю, стоит ли нам беседовать или просто не прерывать эти овации. Друзья, я не знаю, как вы, я испытываю гордость за это достойное выступление. Анечка, подходи, пожалуйста, поближе к нам. Поздравляем тебя с прекрасным выступлением. А сейчас давай будем разбираться в вопросах генетики. Дело в том, что у Ани папа дирижер военного оркестра. На сцене президентский оркестр. И на сцене дочка дирижера. Вы догадываетесь, к чему я клоню? Виталий Григорьевич, мы ни в коем случае не хотели бы нарушать некую музыкальную этику, но все же, может быть, для конкурсантки из Беларуси дирижерская палочка окажется на мгновение в ее руках. Можно? Если вы позволите, Витебск, поддержите! Громче, громче! Славянский базар! Анна Трубецкая из Беларуси прямо сейчас пробует себя в новой роли. Как изящно Анна дирижирует! Какая тонкость! Какие акценты! Браво, браво! Экспромт! Спасибо, оркестр! Спасибо, Беларусь! Спасибо! Виталий Григорьевич, сейчас у вас точно есть замечательный ассистент. Анечка, твой папа сейчас в зале, я думаю, он тобой гордится. И не буду уж лукавить, мы изучили твою биографию, мы хорошо знаем, что ты училась на хоровом дирижировании. И это для тебя сегодня было просто вот хорошее возвращение в твою профессию. Но аплодисменты! Я, кстати, не узрел, а уфтак был подготовленный, либо неподготовленный. Но однозначно, что публика в этом зале сегодня готова аплодировать и аплодировать нашим конкурсантам. А мы тем временем готовы озвучить баллы от нашего профессионального международного жюри. Итак, Анна Трубецкая, Беларусь. Первый конкурсный день. 10! Общий балл за первый конкурсный день участницы от Беларуси Ани Трубецкой. 70 баллов, мы поздравляем! Ты, эмоции Анечка, просто переполняют, искупайся в этих овациях. Браво! Анна Трубецкая! Эти оценки стоили слез. Спасибо большое. Браво! Ты, помоги, пожалуйста, просто... Действительно, эмоции сейчас переполняют. Еще раз аплодисменты нашей конкурсантке. Беларусь, я знаю, вы умеете поддерживать. Молодец. Да, действительно, она молодец.